Всем привет! Недавно с одной из моих любимых фидерных катушек произошла не очень приятная история. Дело в том, что у нее сломалась и отпала клипса. Вот как видите, клипсы здесь действительно больше нет. В итоге с большим трудом нам эту клипсу все-таки удалось найти, и сразу стало понятно, почему она отпала. Дело в том, что на клипсе есть отверстие, куда вставляется проволока, которая удерживает клипсу в шпуле катушки. Вот. И оказалось, что одна из стенок этого отверстия очень тонкая. Ну и со временем под нагрузкой эту стенку просто вырвало. Вот это очень хорошо видно. Ну и сразу же стал вопрос, как это все исправить, потому как фидерная рыбалка без клипсовки это уже не фидерная рыбалка. Вот. И тут я вспомнил, что у нас есть знакомый токарь. В итоге я ему дал эту клипсу в качестве образца и попросил, если получится, сделать точно такую же, только с нормальным целым отверстием. Конечно же, у токаря все получилось, потому как он настоящий профессионал, и он нам выточил точно такие же клипсы, и даже не одну, а как видите, с запасом. В общем, сейчас я буду устанавливать новую клипсу в свою катушку, и решил это сделать вместе с вами, вдруг кому-то это пригодится. Тем более, что вот такие вот металлические круглые клипсы, они, как правило, во всех катушках крепятся по одному и тому же принципу. Поэтому приступаем к установке. Сразу снимаем шпулю, чтобы нам не мешала основная катушка. Теперь берем проволоку. Это упругая нержавеющая проволока диаметром 0,8 мм. И теперь нам нужно отрезать кусочек этой проволоки где-то 35 мм. Наверное, немного меньше возьмем. Там, насколько я помню, она была покороче, эта проволочка. Ну, где-то вот 33. Откусываем. Теперь берем плоскогубцы и один край загибаем на 90 градусов. От края отступаем где-то миллиметра 2. Вот так. Вот. Теперь берем нашу новую клипсу и вставляем ее в это отверстие. Причем нужно вставить таким образом, чтобы отверстие, которое в клипсе, вот это маленькое, чтобы оно располагалось вот так вот вертикально. Вот так вставили. Вот мы его видим, это отверстие. Теперь вставляем в него нашу проволочку. Вставили проволочку. Так, чтобы было хорошо видно. Вот, проволочка вставлена. Теперь мы ее туда наклоняем. Вот. Берем какую-нибудь отверточку и толкаем проволоку, чтобы она вылезла с другой стороны клипсы. Проволока довольно-таки упругая, плохо слушается. Вот так вот толкнули до самого конца. То есть вот этот вот загиб, который мы делали в начале, он должен упереться в клипсу. Теперь поднимаем эту сторону проволоки. Вот так. И теперь нам нужно
этот конец проволоки, который у нас ровный, также согнуть под 90 градусов. Точно так же, как тот конец проволоки. И, кстати, нужно его согнуть в том же самом направлении. Вот. Загибаем. Загнули. Опять ложим проволоку в шпулю. И толкаем отверткой. Вот так, чтобы наша клипса располагалась по центру проволоки. Вот таким образом. Я извиняюсь, если в каких-то моментах было плохо видно, потому как там внутри шпули темно достаточно. Вот и все. В принципе, наша клипса полностью установлена. Сейчас мы проверим, как она работает. Берем шнур и запускаем под клипсу. Все работает, все отлично. Клипса пружинить должна. Вот. Это тоже у нас работает. То есть она пружинит. Пружинит она для того, чтобы, когда мы загоняем под нее даже самый тонкий шнур, чтобы он под ней держался. То есть мы шнур под нее загнали, она немножко приподнялась и затем уходит назад. И шнур надежно держится. Вот и все. Теперь у нас катушка как новая. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал. Смотрите много интересного видео. До новых встреч! Также смотрите другие интересные видео на нашем канале и не забудьте подписаться, чтобы ничего не пропустить.